Ох, наконец-то я нашла новое место для моего дома. Сейчас буду его строить. Так, ты не мешаешь. Так, ну все, вот, я дом построила. Теперь надо в него зайти и посмотреть. Да ё-моё. Тупая девка. Все. Я тут сделала такое освещение. И солнышко там он светит. Тут вот лампочки. А теперь осталось его только обустроить. Так, вот, я построила кровать. Ну, с ноутбуком. Вот тут вот. Тут цветочек для запаха. Там книжечки есть. Вот. А тут для освещения факел. Но осталось только тут лесенки построить, да и все. Так, вот, ну все. Как раз уже, не знаю, уже, наверное, вечер. Но мы сейчас поспим все равно. Ну ладно. Нельзя, так нельзя. Ночью вообще не спала, уже восход. Ну так вот нечестно. Теперь мне надо сделать телевизор. Где будет у меня телевизор? Не знаю. Но еще печку, правда, надо вот тут вот построить. Ну, может быть, тут телевизор построить? Ну да, наверное. Нам понадобится вот это. И вот это. Ой, не это. Вот это. И для стола. Теперь будем делать... Черный бетон нам еще понадобится. Для самого телевизора. Так, вот. Вот, вот и вот. Все, стол готов. Теперь ломаем вот тут вот блоки. Ой, как красиво. Все, телевизор готов. Но нет. Телевизор у нас будет черный. Ну, как и все. Вот. Сейчас сделаем пульт еще. А нам для этого понадобится обычная кнопка. Но где она? Вот, кнопочка. Пульт из нее сделаем. И цветочек поставим еще. А какой цветочек? Поставим мак. Мне так нравится этот цветочек почему-то. Вот, тут пульт будет. Ну, как тут пульт. Сюда поставим цветочек. Ну вот, наш телевизор готов. А сейчас буду делать я печку, наверное. А сюда что-то надо придумать. А, я придумала уже. Полочки тут будут. Кварцевые ступени нам надо. Так, вот тут вот ломаем. Все. Потому что тут будут у нас полочки. Ну вот, полочки готовы. А здесь что? Не знаю, что тут сделать. Тут
точно будет печка. Ладно, я буду делать печку. Так, вот, я построила камин. Он получился вот такой у нас, красивенький. И почему-то у меня идет... Ну, понятно. Сейчас закроем. Вот и все. Ну а теперь я наконец-то лягу спать. Вот и все, утро. Так, надо коврик построить. Постелить. Я хочу желтый коврик. Так, ну вот тут тоже коврик бы не помешал. У меня будет коврик по всей комнате. Ну что, коврики это красиво. Так, сюда тоже нельзя. Ой-ой-ой. Вот, ну все. У камина тут можно погреться. Я сейчас еще диван, кстати, построю. Ну и из чего же? Наверное, все-таки из бетона, да. Нам понадобится бетон и кварцевые плиты. У нас будет, наверное, 2 вида дивана, да? Ну, вот это. Вот так. Ой. Диван нам не надо, чтобы он летал. Либо диван будет вот такой вот. Вот такой вот. Или же просто на другой диван построим. Так, вот это сюда вообще не подходит. Вот. Вот это подходит. Ну вот. Это первое. Второй. По-другому можно построить. Почему у меня 2 белых бетона? Простите, конечно. Но этот диван, он займет больше места.
Вот. Вот это следующий диван. Но мне понравился больше светлый. Стройте, какой вы хотите. Ну, никто не запрещает. Вот. Но я сделаю другой. И можно еще вот сюда коврики для красоты, но другого какого-то цвета. Я использую красный. Вот так вот. Ну все. Диванчик тоже у нас есть. И окно надо где-то сделать. Вот тут вот. Вот там и тут. Два окошка будут. Вот. Я буду использовать розовые окна, наверное. Вот первое окно. Вот второе окно. Ну все, сейчас я залезу на кровать и посмотрим на нашу комнату. Ну вот, красивая комната. Только вот тут вот пусто, да? Я не знаю. Тогда что тут, там еще сделать? Но можно вот сюда поставить два дерева. Нам понадобится горшок. Кактус. Так, вот листва. Кактус. Кнопочки. Ну ладно, тогда будут просто два кактуса стоять. Ой. Нет, лучше какие-то цветочки. И я хочу вот этот лук поставить. Вот так вот. И сюда тоже я цветочки, наверное, поставлю, а не коврик. Желтый. Вот, все. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.